С вами «На здоровье». Это Инесса Карловна. Инесса Карловна крайне щепетильно относится к своему здоровью и все свободное время тратит на посещение врачей, чтобы задавать им самые разнообразные вопросы. Обеспокоенная своим здоровьем, она решила отправиться к лору, чтобы разузнать причины храпа. Причины храпа можно разделить на две. Это проблемы непосредственно в носу, в глотке, в гортани, то есть механические причины по той или иной причине, либо неврологические проблемы, так называемый центральный апноэ. Храп можно разделить на две большие группы. Одна группа храпа – это храп без нарушения дыхания, храп без остановок дыхания. И вторая группа – это храп с нарушением дыхания, с так называемым апноэ во сне. Первая группа – это проблемы того человека, который спит рядом. Ему это не нравится, но непосредственно на человека, который храпит, сам по себе храп может практически не оказывать влияния. Вторая группа, когда у человека есть остановки дыхания во сне, и они занимают достаточно большой процент времени, как раз-таки это проблема пациента, это проблема человека, который храпит, потому что вот эти самые остановки дыхания могут вызывать снижение уровня содержания кислорода в крови, могут приводить к более ранним инфарктам и инсультам. Далее Инесса Карловна решила уточнить, как разобраться в причинах храпа. Есть специальные исследования, полисомнография, во время которого человек во время сна одевает специальное устройство, которое как раз-таки показывает, что с ним происходит. Есть приложения для смартфонов, которые хоть и не точно, но все же чуть-чуть позволяют сориентироваться, насколько выражен храп. И, собственно говоря, в этих приложениях достаточно много советов и лайфхаков, что делать. Очень часто причина кроется непосредственно в самом человеке, а именно лишний вес. И на этом нужно, наверное, начать и закончить, потому что если у человека чрезмерно избыточная масса тела, то какими-то способами именно вылечить храп не удастся. Но есть всегда способы, чтобы помочь. Затем Инесса Карловна поинтересовалась, существуют ли методы лечения храпа. Есть метод лечения, который называется СИПАП-терапия, который представляет, по сути, устройство, которое ставится рядом с кроватью. Человек перед сном одевает маску, устройство позволяет помогать ему дышать, и здесь уже независимо от того, есть или нет лишнего веса и какая причина, это самое устройство, оно позволяет снять храп. Утром человек встает отдохнувшим, выспавшимся и прекрасно себя чувствующим. В завершении беседы Инесса Карловна спросила, может ли храп привести к летальному исходу. Храп сам по себе вряд ли может привести к летальному исходу, но он ускоряет развитие инфарктов, развитие инсультов, если это храп с нарушением дыхания во сне. В среднем уменьшение продолжительности жизни на 11 лет. Итак, во время приема Инесса Карловна выяснила, в основном причиной храпа является лишний вес. Для подробной диагностики причин храпа воспользуйтесь методом полисомнографии, а в лечении храпа применяют СИПАП-терапию. Спасибо, доктор, вы мне очень помогли.